Фера Concepts оригинал. По-моему, плиты шоколадные. Шоколадные. Конечно, шоколадные. Я Это что, дурак шоколад. бегать в оригинале? Как-то так, ребята. Вроде так. А где купил? АК у Виарелла, МП7 у пацана после Виарелла, GHK у Виарелла. Это у американцев. У американцев. Да. Как-то так. Dacă vreți jucăriile bune pe GBB, Airsoft Arena poți vă aducă. Vă urăm un joc cât mai plăcut. Спасибо.